Стойте. Добрый дзень. Радыё Свабода знаходзіцца на галоўнай плошчы Менску, плошчы Незалежнасці. Мы пачынаем свой стрым. Знаходзімся каля будынку Дому ўраду. Тут дэпутатка Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая будзе ладзіць адзіночны пікет. Яна будзе патрабаваць увядзення карантыну ў Беларусі і закрыцця межаў. Пра гэты свой пікет яна паведаміла перад гэтым у сваім тэлеграм-канале. Вось зараз тут сабраліся журналісты, і Ганна Канапацкая набліжаецца да месца правядзення сваёй акцыі. Пакуль яшчэ яна не разгарнула свой плакат, я хочу сказаць, што паводле апошніх афіцыйных звестак Міністэрства аховы здароўя ў Беларусі зафіксавана 36 выпадкаў каранавірусу COVID-19. Ганна, патлумачце, калі ласка, мэты сваёй акцыі, што вы хочаце? Я считаю, что еще вчера нужно было принимать более решительные меры для того, чтобы остановить распространение эпидемии вируса. Если на это пошли все развитые страны мира, здравоохранение которых намного выше качество здравоохранения, чем в Беларуси, то, наверное, Беларуси не стоило оставаться в стороне. И, конечно же, карантин подразумевает не только социальную изоляцию граждан, да, и ответственность каждого из нас. Вот, но также предполагает и закрытие границ. Потому что, посмотрите, сегодня Беларусь в Европе остается единственной страной, где свободно происходит авиасообщение между такими странами, в которых действительно уже объявлены карантины. То есть к нам приезжают Китай, Корея, прилетают самолеты из Китая, из Кореи. И только обстоятельства иных стран заставляют наши самолеты не летать. Ганна, скажыце, ці можаце вы адна вось якраз дамагчыся, каб урад прыняў правільнае, на ваш погляд, рашэнне? Ну, надо начинать. Я как раз-таки понимаю, что сегодня правительство в лице премьера, в лице вице-премьеров, в том числе ответственного за здравоохранение, точно так же я понимаю, что министры, наверное, должны взять на себя ответственность и донести до высокопоставленных чиновников, что пора принимать меры. И я готова с ними разделить эту ответственность. И сегодня как раз-таки в моем лице они должны видеть скорее союзника. Потому что мы сегодня, если мы объединимся, мы вполне способны преодолеть те экономические проблемы, которые могут возникнуть. Но поверьте, как бы ни пострадала экономика, это несоизмеримая цена с ценой человеческой жизни. Да, вы поймите, если по статистике сейчас погибают взрослые граждане, то, наверное, мы должны подумать о том, как их защитить. Я не думаю, что сегодня белорусская медицина даже в городе Минске готова к тому, чтобы справиться с этим. Вдумайтесь, единственная инфекционная больница 1913 года постройки, чуть больше, 210-213 коек. И это нормально, когда мы в 21 веке разворачиваем военные палатки вместо того, чтобы строить новые больницы. Получается немного безответственно. Еще раз повторяю, я думаю, что сегодня Беларусь способна справиться с экономическим кризисом или с последствиями для экономики, которые могут возникнуть из-за того, что объявлен карантин. А политически, я думаю, что политические силы готовы взять на себя сегодня ответственность и не раскачивать в дальнейшем ситуацию. То есть, если мы все объединимся, мы все вместе выйдем из этого кризиса. Давайте немножко отойдем чуть-чуть, а то тут ребята уже, чтобы с площади.
Скажите, а вы чакали падтрымкі нейкай, што будуць, можа, вашыя калегі, былыя дэпутаты Палаты прадстаўнікоў сюды прыйдуць, альбо Пойдемте. некія палітыкі прыйдуць сюды? Послушайте, моя задача как раз-таки не попробовать показать, что и один в поле воин. Три года я практически одна была в овальном зале. Да, я еще раз повторюсь, что если я чувствовала поддержку за стенами Дома правительства, то сейчас, видите, я практически осталась одна. Так, вось падышоў міліцыянт, які пытаецца, відаць, пра мэты. Я общаюсь с журналистами. Ясно. У вас данное мероприятие санкционировано? Так я же общаюсь с журналистами. Я общаюсь с журналистами. Ясно. Я вас попрошу Отойти? Да. Хорошо. Спасибо А большое. куда нам отойти? Міліцыянт папрасіў, каб Ганна Канапацкая адышла далей ад будынку Дома ўраду. Следует, он вежливо объяснил, попросил, и мы же с вами законопослушные граждане, да, мы же на зеленый свет переходим на улицу, поэтому, конечно, мы соблюдаем. Добра, ну зараз хочам паглядзець, як будзе адбывацца ваш пікет. Ну, я думаю, что здесь уже, как бы, на самом деле, здесь уже, честно говоря, думаю, что бессмысленно, потому что вот как раз-таки окна с той стороны были. Ганна Канапацкая сёння аб'явіла, што ладзіць адзіночны пікет на плошчы Незалежнасці каля будынку Дома ўраду. У сваім тэлеграм-канале напярэдадні яна звярнулася да кіраўніцтва беларускага ўраду, напісала літаральна наступнае: «Пабойцеся Бога, увядзіце карантын і зачыніце межы». Я хочу нагадаць, што усе суседнія краіны з Беларусю ўжо зачынілі межы. Гэта і Польша, і Літва, Латвія, Украіна. І сёння зачыніла свае дзверы, зачыніла межы Расія. Пакуль што Ганна Канапацкая гутарыць з журналістамі, адказвае на пытанні. Тут жа вядуцца аператыўныя відэаздымкі. Супрацоўнікі міліцыі падыходзілі да яе і папрасілі, каб яна адышла далей ад будынку Дома ўраду. Пабачым, як будуць далей развівацца падзеі. Послухаем, что яна говорит. По примеру других стран, которые введением жестких ограничительных мер смогли это остановить, тогда надо брать пример. Вот, пожалуйста, канцлер Австрии своим волевым решением закрыл все рестораны, бары, ограничил работу продовольственных магазинов до 15 часов, аптек до 15 часов, только некоторые работают круглосуточно по графику. То есть, нам не надо изобретать что-то новое. Мы можем взять пример стран, которые уже борются с этим. Тот же Китай, который был родоначальником, их эти жесткие меры позволили приостановить распространение вируса. Анна, скажите, калі ласка, як вы ставитесь до того, что Россия зачинила межи с Беларусью? Это было чаканым, нечаканым для вас? Я думаю, что это абсолютно правильное решение российских властей. Они ведь закрывают границы не потому, что у нас испортились там дипломатические или торговые или экономические отношения, именно потому, что они беспокоятся о своих гражданах.
Вот я вижу в этом решении, я вижу заботу российских властей о своих гражданах. К сожалению, пока я не вижу такой заботы от белорусских властей. Вот я считаю, что вот это мероприятие может и должно их подтолкнуть к тому, чтобы начать проявлять эту заботу. Я больше чем уверена, что если будут какие-то экономические последствия, если мы перебдим, да, то это будет меньше зло, и люди нас простят, если мы не добдим, если мы где-то упустим момент, и распространение вируса начнется более быстрыми темпами. Александр Лукашенко сёння рабіў заявы адносна сітуацыі з каранавірусам. Як вы іх пракаментуеце? Я считаю, что сегодня недостаточно одних заявлений. Сегодня необходимо принимать меры. Вернее, меры необходимо было принимать еще вчера или даже позавчера. И еще раз повторюсь, я уже неоднократно говорила вашим коллегам, что не надо было строить больницу и поликлинику в Ждановичах. Нужно было модернизировать инфекционную больницу или создавать дополнительные какие-то места для инфекционных больных в других учреждениях. Дякую. Ну что, спасибо большое. Ну, вы знаете, что на самом деле я теперь уже как бы понимаю, что ребята просто ждут, не буду нарываться лишний раз на... То есть не будете больше свой плакат разгортывать? Нет, я буду его разгортать, потому что я считаю, что в принципе, если сегодня это не возымеет действие, то и завтра, и послезавтра. Но еще раз повторяюсь, прежде всего это и от нас с вами тоже зависит. И думаю, что, может быть, если завтра, то мы должны быть с вами в масках, чтобы показать, что мы не просто говорим, а что мы предпринимаем меры для того, чтобы это остановить. Дякую. Спасибо. Итак, адзіночны пікет былой дэпутаткі Палаты прадстаўнікоў Ганны Канапацкай скончыўся. Яна разгарнула плакат, але вельмі ненадоўга, зрабіла заявы для журналістаў і пасля пільнай увагі супрацоўнікаў міліцыі яна сышла з плошчы. Такім чынам, адзіночны пікет Ганны Канапацкай за увядзенне карантыну ў Беларусі і за закрыццё межаў. Гэтага менавіта яна патрабуе ад беларускага ўраду. Скончыўся гэты пікет. Дзякуй вялікі за ўвагу. Радыё Свабода вяла стрым з галоўнай плошчы Менску, плошчы Незалежнасці.